Сегодня я вам хочу рассказать, как избавиться, один такой маленький способ, как избавиться от кашля, который долго-долго мучит. Смотрите, для этого нужно приготовить жжёнку. Так называется в кондитерке. Вот берете вот такую чашечку железную, можно сковородку или что-то такое, которое вам не нужно. Теперь ставим на огонь и зажигаем, естественно, огонь. Ничего не надо. Только всего лишь... Чашечка сухая? Чашечка сухая. Привет, друзья дорогие. Смотрите, я вот столечко всего лишь водички капну. Вот, капнула. И то надо не сразу. Вот. И сухой стакан. И насыпаем полный стакан вот сахара. А сколько грамм? Это где-то 200 грамм, но можно и 250. В общем, обычный стакан. Да. Вот, насыпаем. И в этот сахар сыпем сюда. Вот смотрите теперь. Дело в том, что он, когда начнет плавиться, он будет немножко по краям подгорать и подниматься. Поэтому емкость должна быть с расчета, что она вот бортиками такими. Естественно, когда вы включили газ, не отходите от него. Пусть он потихоньку, мешать пока не нужно. Он потихоньку начнет плавиться. Вот такая у нас получится пока. Вот по краям он начинает булькать, не надо трогать ничего, пусть он еще не горит. Жжёнка, она бывает, которая карамелькой сделать ее, чтобы детки там, например, их держали во рту, она должна быть не горькая. А когда вы делаете, например, используете или на квас, или пряники делаете, тогда она должна быть чуть-чуть погорче, чтобы она была... Вот смотрите, у меня пошел дымок. И оно начинает вот так прям подниматься. Вот теперь можно огонь немножко убавить. И продолжает оно гореть так. Это жжёнка, не переживайте, все будет нормально. Вот так. Дымить так и должно. Это правильно. Значит, вы все правильно делаете. Если на конфеты делать, некоторые масло добавляют, но это другой совсем рецепт. Это просто от кашля. Вот, давно Сколько минут оно так должно? Пока оно полностью не подтает, пока оно не станет коричневым. Сейчас подождите, надо полностью подождать, потому что каждая минута, каждая секунда тут важна очень. Смотрите, наблюдайте за этим. Пусть вот это оно горит, это все делается правильно. Вот она должна быть вот такая, как я ложечкой показываю. Оно все покоричневеет. И только тогда, когда оно покипит, видите, дымок небольшой. Не бойтесь, не пугайтесь, ничего страшного. Вот она какая становится, вот. Сахар потихоньку. Как в детстве леденцы. Да, она и напоминает леденцы. И все дело в том, что деткам можно давать его. Ну, я имею в виду, всему есть предел и норма, но давать, по крайней мере, не опасно. Кстати, я вот тоже для интереса загуглила немножко. Получается, деткам можно 3 раза в день по 1 чайной ложечке. Это деткам в возрасте от 3 лет. А взрослым можно по 3 раза в день по столовой ложечке. Курс не более 5-7 дней. В любом случае консультация доктора обязательно. Потому что в любом случае, мало ли вдруг есть у кого аллергия именно на сахар. И еще очень важно, что, знаете, чтобы использовать вот эту метод, я для чего рассказываю? Если вы находитесь где-то далеко, в деревне, и нет возможности быстро как-то остановить или прекратить кашель, вот именно в этих случаях можно использовать. Ну, естественно, нет возможности купить лекарство или обратиться к доктору. Только в таких случаях. И еще она не должна быть там впрок у вас, а вот сделали, и могут все погрызти. Если ребенок не хочет его как леденцом, тогда можно просто леденец этот бросить в водичку кипяченую, он растает, и будет такая слабенькая водичка, попоить водичкой. Это... Пока у нас варится, смотрите, вот о чем именно мама и говорила. Если ребенок не хочет вот так пососать сосулькой, можете, вот видите, водичкой. По чайной ложечке. То же самое, 3 раза в день по чайной ложечке, это малышам. Вот, смотрите, на самом деле мы вот делали уже 1 раз, плохо видно или нет. Вот такие должны быть леденцы получиться. Это уже в застывшем виде.
Вот, смотрите. Вот уже практически готово. Дыма не сильно много. Если он уже будет перегорать сильно, тогда не нужно этого делать, потому что они будут горчить больше. Ну, а детки могут, ну, как бы не сильно согласиться, чтобы горчило. Вот, все. Смотрите, сейчас еще немножечко одинаково. Дело в том, что, видите, оно пенится и поднимается. Пенка поднимается, и если вы поставите на газ и уйдете, ну, тогда будет неприятности, конечно. Придется ловить. Да, оно все выйдет из рамок. Поэтому вашу емкость берите. Вот, теперь я хорошо перемешиваю. Это все равно получается, как варят карамель. Только карамель варят по-другому совсем немножко. Там сироп готовят 1 к 1, а это просто жжёнка называется. Вот, смотрите, еще чуть-чуть. Прям оно с каждой минуткой. Тут не главное не прокараулить. И все, и оно будет готово. Вот, вот так вот снизу мешайте, ничего страшного. Все. Все, наша жжёнка готова. Смотрите, какой цвет у нее. Будьте аккуратны, она кипяток Это, очень сильный. Да, с сахаром, когда работает человек, очень опасно. Детей подальше. Взрослых любопытных тоже подальше. Вот. Вот такая все. Теперь ждем. Да, выключаем и ждем, когда она немножко остынет. Ну, как остынет? Пройдет где-то минут 20-30, и потом ее можно переложить хоть в тарелочку. Ну, я как брала? Я просто на деревянную дощечку перевернула, похлопала, и она выпала. Когда уже остыла. Да, когда остыла. Получается именно вот такие ломаные. Но ломаные, будьте аккуратны, детям не давать с острыми краями. Да, оно будет острое и кажется режущееся. Поэтому детки, если которым постарше, там 7-12 лет, и те могут аккуратно. Те могут. А маленьким, конечно, чтобы он сразу не заглотнул ее. Поэтому проследите, может быть, сначала ее водички а потом только дайте. Ну вот наша также, кстати, получилась. На Озоне и на Вайлдберрисе я прочитала, что можно для такой карамели, ну, как бы жженой, да, приобрести специальные такие, может быть, для деток формочки красивые, которые именно температуру высокую держат, там до 280 градусов, силиконовые. И можете разлить по формочкам и угостить, и тогда давать детям. Детки, ну, в виде конфеток, вот просто. Опять же, консультация доктора обязательно. Используется при сухом и влажном кашле, хорошо помогает отделению слизи из бронхов, если ребенок не откашливает. Это старый такой рецепт, который еще знала моя бабушка. И она пользовалась, и мы с удовольствием ели эти конфеты, и слава богу, здоровы. Все, всем пока, мира и добра, консультация доктора. Пока-пока.